Вы про Украину хотите пообщаться? А мне как бы особо нет вопросов по, по Украине. Да не, я же вас спросил, какие у вас вопросы. Ну, мне было вот интересно, чем вы занимаетесь, какая у вас профессия. Я окнами занимаюсь. Сейчас Мариуполь стеклим, Волноваху. Кстати, mm -hmm. по, по теме Украины. Так Кстати, ты сказал, там, что там. ты не хочешь обсуждать Украину, тебе это не интересно, но говоришь про Мариуполь. Типа, как бы протягивая такую мысль, что Россия восстанавливает Мариуполь. Ну, когда mm -hmm. мы восстанавливаем. Э, да. да, вот, ну смотри, когда как бы тыл, тыл в России падет. Вот. И Россия не захочет добровольно платить репарации. Украинские войска, возможно, с союзниками, зайдут в Россию, и когда твою квартиру заберут, э, и ты будешь сопротивляться, и там поломается вся мебель и вылетят окна, ну мы тоже будем ставить новые окна и, и мебель. Это я тебе так тонко объяснил, что Таков взять, забрать чужое, да? а потом его ремонтировать это, — это мерзко. Тем более ремонтировать для себя О, боже, уже. Да. Заметь, ты начал про Мариуполь, не я.